Александр Мясников, Храпунова. Нам курские льготы предлагает, куда ж страна попасть желает. Снуют сестрички, электрички и сумасшедшие москвички. Беру билет до Храпунова на петушки на 5:30. Второй вагон жаль не купейный, там съезд гулял, видать, партийный. Партийный. И гулял. Столы, как скатерть, самобранка, пивко, селедочка, таранка. Я оказался, как в былине или в кремлевском магазине. Кругом столичная нарезка, сырок, копчености, черкеска. Халявно водку наливают. Какая ж партия гуляет? Какая ж партия гуляет? Я выпил с речью, обратился. Примите, даже прослезился. Заел конфеткой Каркунова. Эх, а чуть не проехал Храпунова. От духа чистого хмельного. Зовут поселок Храпунова. И даже станция такая. У Подмосковья есть родная. От удивительной привычки учитель спит, храпят москвички, а сторожи дремать и не станет. Вдруг опираловка обманет, и я, наверное, по привычке уснул в знакомой электричке. Хоть шапку денег мне набрали за то, что тренькал на гитаре. Тренькал, но деньги не взял, все раздал назад. С Валентином Бродигиным. От духа чистого хмельного зовут поселок Храпунова. Есть даже партия такая. Храпи, страна, храпи, родная. Есть даже партия такая. Храпи, страна, храпи, родная. Это Терентьеву Дмитрию день рождения. Когда мы к нему ездили на дачу, ну там садовый участок, учитель. Нам курские льготы
излагает, куда ж страна попасть желает. Знаю сестрички, электрички и сумасшедшие москвички. Беру билет до Храпунова на петушки на 5:30. Второй вагон жаль не купейный, там съезд гулял со мной партийный. И с Валентином Погибдиным. Всего доброго! Всего доброго, друзья! Запись этих зарисовок на 3 кассетах посвящена замечательному человечку, Худорцову Игорю Алексеевичу, в день его рождения, и его семье замечательной, Татьяне и Дмитрию. И самое главное, его удивительным, достойным, глубокого уважения настоящим друзьям и соратникам. К всему подпись: Александр Вишняков, автор и исполнитель. 3 октября 2003 года. Всего доброго, друзья! Здоровья вам и счастья! Похоже, я от вас в угаре, что повстречал таких родных, и даже струны на гитаре соображают на троих. Давай займем или своруем с луны немного серебра и день рождения отпируем у Ленинградского двора.